Будем благодарить, славить Господа за этот чудесный день, за эту чудесную возможность быть в Его доме, быть вместе с братьями и сестрами, слушать Его Слово, прославлять Его и просто действительно быть вместе, как одна большая семья. Господь, мы благодарим и славим Тебя, Иисус, прежде всего за то, что Ты спас нас. Мы благодарим за кровь Твою святую, которая пролилась и омыла нас. Спасибо за эту честь и привилегию. Спасибо Тебе за этот чудесный день, который Ты сотворил. И мы благодарим Тебя за этот чудесный день. Благодарим за служение, которое будет, Господи. Благодарим за группу прославления, которая сейчас будет нас вести в поклонении и прославлении Тебя и имени Твоего святого. Благодарим Тебя, Иисус, за то, что Ты прекрасный и удивительный. И мы хвалим Тебя. Хвалим и величаем во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Ты великий и святой, Ты могущественный и святой, Ты Бог. Мы склоняемся в Твоей святости пред Тобой. Мы смиряем наши сердца. Все богатства, которые в этом мире, вся слава, ничто по сравнению с Тобой. Мы приносим все наши заслуги, все наши достижения пред Твоим престолом. Это ничто, Господь. Прости, Отец, когда мы смотрим на этот мир, и нас что-то привлекает больше, чем Ты. Прости, Отец. Мы признаем Твою святость, Твою славу, Твое величие. Мы поклоняемся Тебе. Все награды и венцы свои отдам, все заслуги и хвалу кладу я пред Тобой. Ведь подобного Тебе не видел мир, лишь Ты один достоин, Ты один достоин. Близок Ты ко всем, кто имя Твое чтит, вечно щедрый, вечно любящий, все тот же Ты. И за то, что жизнь мою насытил Ты, воздам Тебе всю славу, воздам Тебе всю славу. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, и все, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Близок Ты ко всем, кто имя Твое чтит, вечно щедрый, вечно любящий, все тот же Ты. И за то, что жизнь мою насытил Ты, воздам Тебе всю славу, воздам Тебе всю славу. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, всем, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, все, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я. Чту
Тебя, славлю я Тебя, мой Бог. Мы поклоняемся Тебе, Господь. Ты достоин всей славы. Ты достоин принять всю честь. Драгоценный Отец, пусть эта хвала она касается Твоего сердца. Бог, мы хотим коснуться Твоего сердца, Отец. Мы поклоняемся Тебе. Я живу для Тебя, все, что есть внутри меня, поклоняюсь я, чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я, чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я, чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я, чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я, чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог. Поклоняюсь я, чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог. Чту Тебя, славлю я Тебя, Аллилуйя Тебе, Господь, аллилуйя Тебе. Мы превозносим Тебя, Господь, мы поклоняемся Тебе. Мы поклоняемся Тебе, драгоценный Бог, мы поклоняемся Тебе, Господи Боже. Nous t'adorons, Seigneur. Мы поклоняемся великому имени Твоему. Nous adorons ton Saint-Nom. Ты здесь, на этом месте. Tu es parmi nous. Иисус, Jésus, Иисус, Jésus, Иисус. Jésus. Ты наш Бог. Tu es notre Seigneur. Ты наш Господь. Tu es notre Dieu. Мы любим Тебя, Иисус. Nous t'aimons, Jésus. Мы любим Тебя, Господь. Nous t'aimons, Seigneur. Сегодня Aujourd'hui, веди нас conduis-nous Духом Своим Святым. au travers de ton Esprit Saint. Наполняй наши сердца. Remplis nos cœurs. Наполняй нас. Remplis-nous. Оживотвори нас. Fais-nous vivre. Оживотвори нас. Fais-nous vivre, Seigneur. Духом Святым. Au travers de ton Esprit Нету Saint. ничего лучшего, чем знать Тебя, Il Господи. n'y a rien de plus important que de te connaître. Нету ничего восхитительнее, чем знать Тебя, Il n'y a rien Господь. de plus merveilleux que de te connaître. Господи Боже. Oh Seigneur Dieu, Спасибо за Твою милость. merci pour ta grâce. Спасибо за Твою милость, Господи Боже. Merci pour ta grâce, Seigneur. Возвеличиваем имя Твое. Nous élevons ton nom. О, аллилуйя. Alléluia. Будь прославлен. Sois élevé. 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 Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Аллилуйя. Alléluia, Jésus. Аллилуйя. Alléluia, Jésus. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Я Иисус большую славу. Applaudis pour Jésus, donne la gloire. Il mérite la Он gloire. достоин славы. Il mérite Он l'adoration. достоин славы. Il mérite la gloire. Иисус, слава Тебе. Oh Jésus, gloire à toi.
Gloire à toi. Благодарим тебя, Nous Господь. te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Бог благ. Le Seigneur est bon. Братья и сестры, Бог благ. Frères et sœurs, le Seigneur est Он bon. прекрасен. C'est- Он чудесен. Il est magnifique. Он здесь. Il est ici. И Он здесь. Il est parmi nous. И Он здесь. Il est parmi nous. О, аллилуйя. Alléluia. Знаете, всегда я рад находиться в Доме Божьем. Vous savez, je suis toujours content d'être dans la maison de Dieu. Я рад, просто мое сердце наполняется радостью, еще приходит еще прилив силы, когда я просто думаю, надо в Дом Божий пойти. Et je suis toujours content, mon cœur est rempli de joie quand je sais que je dois aller dans la maison de l'Éternel. И, конечно, бывает усталость. Parfois, il arrive que je suis bien sûr fatigué. Я тоже человек. Je suis aussi une Мы personne. все люди, мы устаем. Nous sommes des personnes, nous Но, знаете, я fatiguons. всегда молюсь Богу. Je prie souvent Dieu. Боже, Ты хочешь, чтобы я тебе служил, давай мне сил. Le Seigneur, tu veux que je puisse te servir, donne-moi la force. Там, обновляй меня. То есть, если хочешь, чтобы я служил, пожалуйста, давай силы, буду служить, как могу. Seigneur, si tu veux que je puisse te servir, donne-moi la force pour que je puisse te servir. Renouvelle-moi de force, s'il vous plaît. Аминь. Amen. И я сам примерно удивляюсь, просто сверхъестественно, просто приходят силы. Et parfois, И je ты идешь. Parfois, je suis surpris de façon surnaturelle. Le Seigneur me donne la force pour continuer le ministère. Amen. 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 Parce que мы все люди, мы устаем. Nous sommes tous des personnes, on arrive, parfois on est fatigué. Слава Богу. Gloire à Dieu. И, пожалуйста, у нас было мероприятие вчера свадьба, поэтому мы можем отключить свет, и мы немножко посмотрим маленький репортаж того, что вчера было. Hier, nous avons eu un événement ici qui est la célébration du mariage. On va éteindre la lumière et puis nous allons suivre le reportage ensemble. Счастье,
и Он один прекраснее всех. Аминь. Храните любовь, пусть вас Господь благословит. Мы будем всегда рады вас видеть здесь, в Монреале. Вы наша семья, мы вас очень любим. Храни вас Господь. Спасибо, ребята. Невеста же стройна и красивая сполна, будто бы с полей цветочных прибыла из стран восточных. Hallelujah, girl, set you hallelujah, girl, set you hallelujah, 'cause Uptown Funk gon' give it to you, 'cause Uptown Funk gon' give it to you.
Slava Bogu. Amen. Amen. Oui. Slava Bogu. Gloire à Dieu. И мы сейчас с вами продолжим ту тему, которую мы начали уже какое-то время. Nous allons continuer le thème que nous avons déjà commencé avec vous, ça fait un certain temps. Называется «В руках великого мастера». On l'a intitulé Dans les mains du maître. У мастера я имел в виду боги, Parlons du maître, je parlais de Dieu, потому что мы все parce que nous tous, находимся в руках nous sommes dans les mains великого мастера. du maître. Мастер – это Бог. Le maître, c'est Dieu. И в книге пророка Иеремии Dans le livre du prophète Jérémie, написано там, что Бог, il est écrit là-bas Он сказал пророку, que Dieu a dit à son prophète, отправься vas-y в доме горшечника, dans la maison du potier, и я там буду говорить с тобой. et là-bas je vais parler avec toi. И Иеремия, послушал, туда отправился. Et Jérémie a entendu ce que le Seigneur a dit, il est parti là-bas. И он увидел, как горшечник трудился. Et il a vu comment le potier travaillait, И он делал вазы. et il était en train de fabriquer un vase. Но есть момент, когда ваз не получался, он брал, что он видел, что горшечник, он брал опять эту землю, глину, он опять делал другую. Et il remarquait que quand le vase, il n'arrivait pas à fabriquer le vase comme il se doit, il reprenait la même masse d'argile, il retravaillait, il refabriquait un autre vase. Другими словами, En d'autres mots, Бог является как образно именно этот горшечник, Dieu est à l'image de ce potier который делает qui fabrique изделие. le vase. Мы с вами так же, как глина Vous et moi, nous sommes comme l'argile в руке у Господа. dans les mains de Dieu. Каждый из нас, Chacun d'entre nous, мы как глина. nous sommes comme l'argile. Мы как глина. Nous sommes comme Мы l'argile. как глина. Nous sommes comme l'argile. И Бог Et Dieu, является именно горшечником. il est ce potier. И то, что он планирует делать, Et ce qu'il planifie de faire, нам неизвестно, потому что мы глина. nous ne le connaissons pas parce que nous sommes l'argile. И если даже есть человек со стороны, который смотрит на процесс, Même s'il y a quelqu'un qui est de l'extérieur qui est en train de voir comment le potier travaille, не всегда они знают, потому что у горшечника вот картина здесь. parce qu'ils ne savent pas quel sera le vase qui va sortir, parce que c'est le potier qui a l'image de ce qu'il veut fabriquer dans sa tête. И он не архитектор, Et il n'est pas l'architecte который сначала проектирует qui fait d'abord la projection. макет, и потом он говорит, вот такую будем делать. Il projette d'abord la maquette et Он puis вот il dit, руками своими чувствует все. le potier touche et c'est avec ses mains qu'il sent tout. Я просто сделал маленькую, как бы такое, чтобы мы вернулись к Je тому, fais что un мы учили. petit résumé pour que nous retournions à ce que nous avons déjà passé. И когда мастер трудится, Et quand le maître travaille, он работает одновременно. il travaille en même temps. То, что мы с вами видим, Ce que vous et moi nous vivons, это voyons, внешняя часть. c'est l'extérieur. То есть мы видим, что как он держит. Но обычно он держит так. Мы с вами смотрели фильм. Nous voyons comment il travaille. Souvent, il tient de cette façon. Nous avons vu То le есть film. работа производится и одновременно и снаружи, и снутри. Le travail se fait en même temps et de l'extérieur et de l'intérieur. Другими словами, En d'autres mots, я не могу говорить, moi, je ne peux pas dire что внутри меня qu'à l'intérieur de moi, все чисто. tout est net, bien fait. А то, что внешнее, то, что вы видите, Et ce que vous voyez, ce qui est de l'extérieur, это не так важно. ce n'est pas important. Тогда другими словами, я говорю, что горшечник неправильно работает. En d'autres mots, donc ça veut dire que le potier n'a pas bien travaillé. Потому что горшечник, Parce que le potier, он заинтересован, il est intéressé чтобы работа была хорошо и внутри, и снаружи. que le travail soit bien fait et de l'intérieur et de l'extérieur. И эта ваза, Et ce или vase, этот стак, ну, как кружек, там, чаша, которая есть, et ce vase que nous voyons, фактически она рекламирует того, кто его сделал. il fait la publicité de celui qui l'a fabriqué.
Если здесь были какие-то, ну, допустим, неправильные рисунки были бы здесь, S'il y avait des dessins qui n'étaient pas corrects ici, мы бы не сказали, что, о, ваза, она себе плохо рисует. Мы бы сказали, кто так нарисовали эту, кто разрисовали эту вазу. nous n'aurons pas dit avec vous que le vase n'est pas bon. On aurait pu poser la question, qui a dessiné sur ce vase de cette façon? То есть, другими словами, если мы с вами En d'autres mots, si vous et moi, являемся детьми Божьими, nous sommes les enfants de Dieu, и Бог работает с каждым из нас, et Dieu travaille avec chacun d'entre nous, и мы являемся глиной, et nous sommes l'argile, значит, ça veut dire мы также рекламируем Бога. nous faisons également la publicité de Dieu. То есть мы являемся этим изделием, который Бог сотворил и над которым Бог работает. Nous sommes le produit que Dieu a fabriqué, le produit sur lequel Dieu travaille. И наша жизнь для окружающих Et notre vie pour le monde является рекламой того Бога, который мы говорим, что мы носим. est la publicité de ce Dieu que nous disons que nous portions. И наши неправильные действия, Et nos actions qui ne sont pas bonnes, другими словами, эти неправильные действия, они в кавычках рекламируют, в кавычках, Бога. nos mauvaises actions, entre parenthèses, font également la publicité de Dieu. Но реклама не только хорошая бывает, есть тоже плохая реклама, La publicité n'est pas toujours bonne, il y a aussi une mauvaise publicité. которую мы можем назвать антирекламой. Но на самом деле это, то есть плохая реклама, это тоже реклама, только она плохая. Que nous pouvons appeler l'anti-publicité. Vous savez, une mauvaise publicité est aussi une publicité, bien que c'est une mauvaise publicité. Поэтому, почему нам с вами иногда неудобно или стыдно, если мы ходим с детьми, и в магазине ребенок начинает себя просто там, берет все, вот, там, как, бросает, швыряет. Вот, почему нам неудобно? Pourquoi vous et moi, souvent il arrive que quand nous allons dans un magasin, nous voyons que notre enfant commence à faire tomber les choses, commence à se comporter de façon qui n'est pas bonne. Nous avons honte. Pourquoi nous avons honte? Купи мне это. Il dit, achète-moi ceci. Папа, там или мама говорит, Papa ou maman dit, нет, не будем покупать другой non, on ne раз. va pas acheter Не, l'enfant. люди, L'enfant commence à купите dire, это, achète-moi, за всё. achète. Il tombe par terre. Et Почему нам как-то сразу... pourquoi nous disons directement, hey, calme-toi, mets-toi debout. Qu'est-ce que tu fais là? Почему? Pourquoi? Потому что это наш ребенок. Parce que c'est notre enfant. В этот момент люди не будут смотреть на ребенка. En ce temps-là, les gens ne vont pas voir l'enfant. Видев ребенка, они сразу поднимают глаза на вас смотрят. Quand ils vont regarder l'enfant, ils vont soulever les yeux pour vous regarder, parents. Точно так же. De la même façon, Мы, родители, nous, parents, нам неудобно, et nous ne sommes pas à когда l'aise дети наши ведут себя неправильно. quand les enfants se comportent pas de la bonne façon. Точно так же, как и Бог. De la même façon que Dieu. С другой стороны, D'autre part, как же приятно, et il est aussi c'est bon pour когда в lui, конце учебного года quand à la fin de l'année scolaire, дают, как называется, грамоты on donne des diplômes, des remerciements, и вызывают. et on vous appelle. Я не знаю, там, Александр Иванович. Не Je ne знаю. sais pas, Alexandre Ivanovich. Как называется этот? Грамота, да? On vous donne Грамота un за certificat de лучшее. Ты даже не дождешься, когда тебя позовут, пусть выйдет. Он выходит ты прямо даже выходишь при всех фотографируешь, это я мама, я папа. Ты выходишь. On t'appelle, on dit Alexandre sors, on va te décerner le diplôme parce que l'enfant a fait un bon travail. Tu ne vas pas attendre la fin, tu vas sortir pour qu'on sache c'est ton enfant. И когда он спускается, Et quand tu descends, tu es content, tu dis mon fils, fiston, tu l'embrasses. почему? Pourquoi? Потому что тебе приятно, что он сделал так, что он возвещает, он поднимает авторитет. Тебе приятно, что это твой сын. Parce que tu aimes quand ton fils travaille de cette façon, il augmente ton autorité. Точно так же. De la même façon, Бог, Dieu которому мы служим, que nous servons, он работает и внутри, il travaille et de l'intérieur и снаружи. et de l'extérieur. И мы, ты и я, Et toi et moi, мы его творение. nous sommes sa création. И мы представляем его на всяком месте. Et nous le représentons dans tout endroit. И Библия говорит нам, Et la Bible déclare что ты и я, que toi et moi, мы являемся письмом Христовым. nous sommes la lettre de Jésus. Вопрос не в людях. La question, ce n'est pas les gens qui te regardent. Почему они меня читают? Pourquoi ils me lisent? Ты письмо, поэтому тебя должны читать. Tu es une lettre, voilà pourquoi on doit te lire. Не обвиняй того, кто тебя читает. Tu ne dois pas avoir quoi que ce soit contre celui qui te lit. Письмо для того и есть,
La lettre est là pour qu'on puisse la Щоб ми lire. прочитали его. Pour qu'on puisse la lire. Мы письмо Христово. Nous sommes la lettre de Jésus. Поэтому, когда люди видят или же читают нас, Voilà pourquoi quand les gens te voient ou bien les gens nous lisent, они судят о твоем Творце, о моем Творце. ils jugent de ton Créateur et de mon Créateur. Они судят о моем Боге, о твоем Боге. Ils jugent ton Dieu et mon Dieu. Поэтому мы с тобой Voilà pourquoi toi et moi, являемся изделиями, nous sommes des produits которые Бог сделал. que Dieu a fabriqués. И Бог очень интересный, Et Dieu, de façon intéressante, потому что Он делает разные изделия. parce qu'il fait différents produits. Знаете, это тоже изделие. Ça aussi, c'est un produit. Возможно, тот же самый мастер это сделал. Peut-être c'est le même maître qui l'a fabriqué. Но в данном контексте нет, я просто беру пример. Dans ce contexte, non, c'est juste, je prends un exemple. Он может делать и такие Il peut изделия. faire également ce genre de vase. Он может делать и такие изделия. Il peut aussi faire ce genre de produit. Он может и такие делать. Il peut aussi faire ce genre. Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi je parle? Поэтому Voilà pourquoi было бы глупо, il serait été déraisonnable чтобы это изделие, которое мастер таким сотворил, et que ce produit que le maître a fabriqué жаловался. puisse se plaindre. Почему я не это изделие? Pourquoi je ne suis pas ce produit? Я хотел быть вот таким изделием, Je таким. voulais être ce genre de produit. Готов ли ты Es-tu prêt служить в том назначении, которое есть для этого изделия? servir dans le contexte qui a été destiné pour ce produit? Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi je parle? А если это жалуется? Et si ce petit commence aussi à se plaindre, Почему я не такой большой, как тот? pourquoi je ne suis pas un grand produit comme celui-là? Ну просто тебе сделано так, что количество воды, которое ты сможешь вместить, это меньше, чем то, что это сможешь внести. Tu as été fabriqué petit parce que la quantité d'eau que tu peux contenir est plus petite par rapport à l'autre vase qui peut contenir plus. Если возьмут эту воду куда отсюда тебе зальют, ты утонешь. Et si on prend l'eau qui était dans ce vase, on remplit sur toi, toi tu vas, L'eau va submerger. tu sais, l'eau va submerger. Вы понимаете, что я хочу показать просто нам? Vous savez, vous voyez, qu'est-ce que je veux Каждый montrer? человек, Chaque personne, ты сотворен Богом. tu as été créé par Dieu И Бог знает тебя. et Dieu te connaît, Бог знает меня. Dieu me connaît. Знаете, Vous saviez, люди, les gens, мы с вами любим жаловаться. vous et moi là, nous aimons nous plaindre. Я хотел быть таким. Je voulais être petit comme ça. Классно. Bien, Вот. Я таким не хочу быть. je veux pas être un gros comme ça. А ты знаешь, чтобы получить то, что ты видишь, Tu sais, pour arriver à ce résultat de ce que tu vois, те процессы, которые этот прошел, le process par lequel est passé ce vase это не те же самые, процессы, этот прошел. Не те n'est же pas самые. le même process par lequel est passé le petit vase. Возможно, вначале какие-то вещи были одинаковые, но это потом в конце был отжиг намного сильнее, чем этот. Peut-être au début, ils étaient peut-être la même fois, mais à la fin, l'autre a été beaucoup plus mis au feu par rapport au gros. Чтобы получить такой вот Pour avoir поверхность. une extérieure de cette façon-là. Готов ли ты Es-tu быть prêt под таким же отжигом, как этот был? être mis dans le feu comme celui qui a été brûlé? Поэтому, братья и сестры, Voilà pourquoi, frères et sœurs, мы в руках у мастера. nous sommes dans les mains du maître. Мы в руках у великого мастера. Nous sommes entre les mains du maître. Он знает Il connaît. нас лучше, чем мы сами себя знаем. Il nous connaît mieux que nous-mêmes nous nous connaissons. Потому что не мы его сотворили, а он нас сотворил, зная, какое назначение он даст нам. C'est lui qui nous a créés. En nous créant, il savait quel était le rôle que nous devrons jouer. И запомни, И- посмотри внимательно. Et tu dois toujours te rappeler. Все, что здесь представлено. Et tout ce que tu vois ici, Это. celui-là, celui-là, У них есть предназначение. ils ont un but, un objectif. И тут, возможно,
Я не знаю для чего. Ce vase, peut-être, je ne sais Скажем pas так, pourquoi. сахарница. Так Disons скажем. par exemple, c'est pour mettre le sucre. Этот, честно, не знаю для чего. Celui-là, je ne connais pas pourquoi il a été créé. Жена, сейчас духовная, сейчас жена. La жена, femme dit, жена, c'est pour le жена. yaourt. N'importe человеку La помогает. femme Господи, ne Боже. gaspille pas l'onction. Господи, сметана, Seigneur. Господи. On parle Надо encore теперь du yaourt мысли ici. возвращаться сюда назад. Je vais revenir là, on parle du yaourt. Видите, и пастор писает теперь сметану здесь. Какая проповедь? Le pasteur se pose la question, ici on va mettre le yaourt. Окей. Ok. Все в порядке. Хорошо. Видите, давайте вернемся. Уже пошли дальше борща, а у кого есть лук, у кого хлеб On est есть. parti loin là, il y a d'autres qui pensent déjà, on sort de la nourriture, on revient. Окей. Это тоже имеет свое назначение. Et ce vase a également un objectif, un but. Даже Même если si этот, скажут, это просто декоративный, допустим, просто декоративный. par exemple, celui-là a été créé juste pour la décoration, Вопрос. La Для question. цветов и так далее. pour les Вопрос. fleurs. La question, Кто говорит, что быть декоративным это плохо? qui a dit que ce qui est décoratif est mauvais? Ты ваза решаешь или кто вазу создал решает? Et c'est toi le vase qui décide ou bien c'est la personne qui a fabriqué le vase qui décide? Мы себе очень часто проблемы создаем в жизни, Souvent, vous et nous, on se fait des problèmes dans la vie потому что мы хотим parce que nous voulons, не то, что Бог для нас. pas ce que Dieu veut pour nous, Мы хотим быть как другие. nous voulons être comme d'autres. Мы хотим быть как другие. Nous voulons être comme d'autres. Знаете, мы можем взять хороший пример, да? Ну, то есть поймите правильно, я не говорю, что мы не должны стремиться к хорошему. Я это не говорю, поймите правильно. Vous savez, nous pouvons prendre un bon exemple. Je ne veux pas dire que nous devrons chercher à être meilleurs. Je ne dis pas ça. Comprenez-moi très bien. Я не говорю, что там нельзя взять хороший пример там с чего-то. Я это не говорю. Je ne dis pas il est mauvais de prendre un bon exemple. Je ne dis pas cela. Я просто говорю, когда ты свою жизнь мучаешь себя и портишь жизнь лишь потому что ты не как тот. Moi, je suis en train de dire que quand tu te fais mal, tu gaspilles ta vie parce que tu n'es pas celui que tu penses que tu devrais être. И постоянно ты живешь в сравнениях. Et parfois, souvent, tu vis toujours en train Comparaison. de comparer. А я не такой, а я не такой, Je suis а pas я не celui-là, такой, je а suis я не pas такой. cela. Послушай, может быть, узнай, Écoute. Господи, я не такой, а вот я для чего? Peut-être il faut revenir au Seigneur, lui poser la question, je ne suis pas ceci, je ne suis pas cela, mais pourquoi j'ai été créé? Вот в чем мое предназначение? Quel est l'appel que tu as pour ma vie? Вот для чего ты меня сотворил? Pourquoi tu m'as créé? И нету ничего на этом свете, который есть, который имели бы как цели. Нету ничего. Il n'y a rien dans ce monde qui a été créé qui n'a pas un objectif. Как я где-то когда-то читал, не помню. Comme j'ai déjà lu ou bien j'ai écouté quelque part, Это было связано с какой-то дом в Америке. Я могу ошибиться, но вы меня исправите. Это как бы в Америке ситуация, у человека был дом, он купил дом. c'était, peut-être je peux me tromper, si je me trompe, vous allez me dire, c'était en Amérique que quelqu'un a acheté une maison. И через время там были какие-то насекомые, которые он заметил какие-то насекомые, которые ходят. Et avec le temps, il a remarqué qu'il y avait des insectes dans cette maison. Какой-то вид, я просто не знаю вид, ну, это было бы лучше, я просто не помню вид. Je connais Смысл передаю. Je connais pas le type d'insecte, mais c'est de ça que je parlais. И он через время, как эти насекомые здесь, он позвал компании, которые, которые, да, которые, ну, как сказать, службы, которые травят, да. Et avec le temps, quand il a vu ces insectes, il a appelé l'entreprise qui est chargée à détruire ce genre d'insectes. Они пришли, убрали все. Ils sont venus, ils ont tout exterminé. Через время у него дом начал рушиться. Avec le temps, la maison a commencé à s'affaisser. C'est une maison faite en bois. И потом он специалист. Et il a encore appelé le spécialiste. Специалисты пришли, посмотрели. Les spécialistes sont venus, ils ont regardé. Дело в том, что внутри дерева вот, потом какие-то другие виды насекомые, которые кушают, которые съедают изнутри.
Et il s'avère Tá se que a gente que permite isto muito quando se dá dinheiro vai nutrir. il s'avère qu'à l'intérieur du bois, il y avait un autre type d'insecte qui mange le bois. Não, se pierve que tu vignali. Et les premiers insectes que lui il a chassés, qu'il Ah, a ni na sabe exterminés, ele se dá eti que tu se dá dinheiro. ils étaient là pour manger les insectes qui mangent le bois. Vê para animar. Vous comprenez? То есть, вот, у каждого есть назначение. Vous savez, chacun a un appel, un objectif dans la vie. Точно так же, как и мы, христиане, в Боге. De la même façon comme nous, les chrétiens en Dieu, Не трать напрасно свое время, пытаясь быть кем-то. ne perds pas ton temps à chercher à être une autre personne. Эта энергия, эти усилия сосредоточь на Боге, Божьей, каким ты хочешь, чтобы я был. Cette force, cette énergie, mets ça, concentre-toi devant le Seigneur, pose-lui la question, quel est l'appel que tu as pour moi? И каким путем ты хочешь вести меня? Et tu peux m'amener sur quel chemin? Когда я учился, Et quand j'étudiais, даже Роже знает, même Roger, тот парень, о котором я сейчас буду говорить, Ален знает тот парень, о котором я буду говорить. Alain connaît le garçon pour lequel je vais parler maintenant. Мы учились вместе. Nous avons étudié ensemble. Вот был один, ну, был моим другом, то есть один такой был. Il y avait un, il était mon ami, il y avait un des élèves. Знаете, есть много предметов, да, вообще. Vous savez, il y a beaucoup de matières à l'école. Ну, не может быть так, чтобы ты все был, на все предметы был самым лучшим. Mais ça ne peut pas que tu sois le meilleur sur toutes les matières. А он был Mais lui, лучшим даже на физкультуру. il était même le plus intelligent même à l'éducation. Éducation physique. L'éducation physique. То есть даже физкультура он был лучшим. Même l'éducation physique, il était le meilleur. Когда он учился в школе, Quand il étudiait à l'école, какой-то класс ему пришлось как, ну, перепрыгнуть, то есть как, потому что он, ну, все сказали, все, тебе этот класс не надо, уже он, ну, перепрыгнули в другой il était класс. tellement intelligent qu'on lui a dit c'était mieux pour lui de sauter une classe parce qu'il était très intelligent. Он от всех отличался. Et il était différent de tout le monde. Все предметы, все, ну дай нам код физкультуры, Toutes les matières, оставь, пожалуйста. toutes les matières. Laisse-nous Ну, même так же l'éducation нельзя будет. physique. Non. Он все, везде лучше. Физкультура Partout, il était le meilleur. лучше. Éducation sportive, il était le meilleur. А теперь, чтобы другими родителями убивать своих детей, Vous voulez maintenant quoi? Que les autres parents tuent leurs enfants? вы понимаете, почему вы не как он? Les parents vont dire pourquoi vous n'êtes pas comme lui? Смысл? Quelle est la raison? Есть назначение у тебя. Il y a un appel, un objectif pour toi. И в наши дни много страданий. Et de nos jours, il y a beaucoup de gens qui souffrent. Сейчас, Боже мой, вот, Maintenant, Seigneur, я, ладно, в эту область не пойду, а то, ok, je vais pas aller dans cette direction. ну, хорошо, раз подумал, затрону. J'ai pensé, bon, là, je vais aller dans cette direction. Мастер тебе сотворил вот с этим. Le maître t'a fabriqué avec un bras pareil. Было ему удобно, ну, чтобы это было удобно брать, держать и вот. Pour que ça soit beaucoup plus facile à tenir. Смотришь, Tu сейчас. regardes, Мне как это, я, да, как я ваза, мне как ваза, мне кажется, et là, tu commences à parler. Moi, en tant que vase, je pense что это слишком толстое. et que ce petit bras qui est là, il est un peu trop gros. Вот, надо его уменьшить. Peut-être le mettre un peu plus mince. Надо сделать операцию, убрать часть. Il faut faire une opération et il faut enlever une partie. И здесь тоже часть материи. Et de l'autre côté, il faut faire une opération, enlever une partie de la matière. Или наоборот. Ou bien l'inverse. Тонко, я слишком, ну как-то так. Je Надо suis trop mince. купить дополнительные элементы, Il faut acheter des éléments additionnels насадить себя здесь, et mettre ici au niveau de la poitrine для того, pour que
Ладно, молчу. Ok, là, je m'étais. Итак, Et voilà, то есть ça veut dire, Бог сотворил тебя. Dieu t'a créé. Бог сотворил меня. Dieu m'a créé. Знаете, то, что я говорю, это наши дни, это наше, сейчас это происходит. Vous savez, ce que je suis en train de partager, c'est ce qui se passe maintenant, en notre temps maintenant. Я просто говорю о том, что мы должны быть дорожить тем, как мы есть. Je veux dire seulement, nous devons chérifier ce que nous sommes. Следи за тем, что тебе Бог дал. Et Понятно, tu мы должны dois faire быть внимательны. attention à ce que Но le не Seigneur делайте t'a из donné. это религии. Et c'est- Не делайте из это объектом культа, Ne объектом faites pas de поклонения. cela un culte d'adoration. И знай, Et sache, что на тебя, на твою жизнь есть печать. Бог сказал весьма хорошо, когда Он тебя как человека сотворил. sache que dans ta vie, il y a un cachet que Dieu a dit que tu as été bien créé. Ты весьма хорошо. Tu as été сотворил. bien créé. Цени это. Tu dois le valoriser. Не пусти эти комплексы, постоянно сравнивать с тем. Потому что то, что человек прошел, ты не пройдешь, это возможно. Ne fais pas passer les complexes pour te différencier ou bien de comparer avec les autres. Parce que ce que les personnes là sont passées, tu ne peux pas passer au travers. Мы все прошли по разным школам жизни. Chacun d'entre nous sommes passés dans des écoles différentes И dans ты la vie. смотришь, этому хорошо ему. Et quand tu regardes un autre, tu dis, ah lui là, ça va pour lui. А хорошо ли на самом деле ему? Est-ce que vraiment ça va très bien pour lui? Я не говорю, что у всех плохо. Я так не говорю. Я просто Je ne говорю, dis pas а que- хорошо ли? На самом деле, то есть ты в этом убежден? Je ne dis pas que tout va mal chez les gens, mais la question que je te pose, est-ce que tu penses vraiment que tout va bien chez lui? Лишь потому, что у него есть то, что у тебя нет. Ты думаешь, что он лучше тебя из-за этого. Tu parles juste parce qu'il a quelque chose que tu n'as pas et tu penses qu'il est meilleur que toi? Нет. Non. Послушай, Écoute-moi. доверяйся горшечнику. Tu dois faire confiance au potier. Доверяйся горшечнику. Tu dois faire confiance au potier. Доверяйся горшечнику. Tu dois faire confiance au potier. Он знает. Il connaît. Он знает. Il connaît. И позволь ему, Et permets-le чтобы он que lui исправлял какие-то неровности, так можно говорить, какие-то неровности, которые у нас есть. qui puisse modifier des endroits qui ont besoin de la modification en nous. Позволь ему Permets-le работать travailler внутри тебя. à l'intérieur de toi. И позволь ему Et permets-le работать de travailler также снаружи. et également de l'extérieur. Как в прошлый раз говорил, если я говорю, что у меня Бога в сердце, а мое внешнее все показывает, что, что я, это, как сказать, нету стыдливости. Et comme je dis la fois passée, si je dis que Dieu est à l'intérieur et l'extérieur démontre l'inverse, В смысле, как это Бог, который заботится о твоем внутреннем, так же Бог, Он хочет, чтобы и внешне была стыдливость, были какие-то вещи такого рода, скромность и так далее. et le même Dieu qui fait à ce qu'à l'intérieur il travaille avec toi, il veut également que l'extérieur soit semblable. Амин. Amen. Мы в руках у мастера. Nous sommes dans les mains du Maître. Мы в руках у мастера. Nous sommes dans les mains du Maître. Дорожи тем, что у тебя есть. Tu dois chérifier, avoir de la valeur de ce que tu as. Цени то, что у тебя есть. Tu dois valoriser ce que tu as. Спроси у Бога, Бог, до Demande сих à Dieu. пор я не знаю для чего, что ты хочешь в моей жизни. Tu dis, Dieu, je ne sais pas, qu'est-ce que tu veux dans ma vie Помоги pour мне moi? узнать Aide-moi. это. Веди меня, чтобы я к этому пришел. Conduis-moi pour que j'arrive à ce que tu as prévu pour moi. Настоящее счастье – это когда ты находишь то, ради чего Бог сотворил тебя. Et И ты делаешь это. la véritable joie, c'est quand tu fais ce que le Seigneur t'a créé pour le faire. Когда ты, во-первых, находишь то, ради чего Бог тебя Et сотворил. quand tu trouves ou bien tu as la révélation pourquoi Dieu t'avait créé. И ты делаешь это. Et tu fais cela et tu es dans cette direction. Ты будешь счастливым человеком. Tu seras très joyeux. Ты будешь счастливым Tu человеком. seras une personne joyeuse. Есть настоящее счастье, которое не зависит от денег, от многих вещей. Я- Есть такое счастье, Il y a une telle joie qui ne dépend pas de l'argent, de toutes ces choses-là. когда ты в чем, в том ты должен быть. Il y a la joie quand tu es dans ce que tu dois être. Когда ты на своем месте. Quand tu es à ton poste. Я не говорю, что там у тебя всегда будет хлеб, всегда будет все. Да, возможно, но
они не могут украсть эту радость, этот мир, который тебя будет. Je ne veux pas dire que tu aurais tout le temps le pain, mais même si l'absence du pain, elle ne peut même pas voler cette genre de joie. Даже отсутствие сметаны. Même le manque du yaourt. Crème sûre. С творогом. Crème sûre avec С творогом. cottage, avec le cottage И сахар et le sucre не помешает радоваться. ne va pas t'empêcher d'être joyeux. Amen. Amen. Есть такое. Ищи это. Il y a quelque chose de semblable. Recherche cela И дорожи, каким ты есть. et chérifie ce que tu es. Это сложно временами. Parfois, c'est un peu Потому что у difficile. нас самооценка занижена. Лишь потому, что мы не такой, как... Иногда смотришь на людей. Этот, я говорю с молодежью. И не только здесь, я служил молодежи много времени. Vous savez, Смотришь, это плачет, потому что вот какая-то ситуация такая. То такое. Не так выглядит, то такое. souvent, je parle avec la jeunesse. Il y a d'autres qui pleurent parce qu'il n'est pas ceci, il n'a С pas кем ceci. ты разговариваешь? Et il parle avec quelqu'un То, что d'autre. это говорит, даже говорит, ну, видишь, у того, допустим, так, вот, хорошо. Tu parles avec lui, tu dis, tu vois l'autre, là, il y По a ça, il y a ça. случайности, ты с тем тоже разговариваешь. Juste par hasard, tu parles avec А l'autre это aussi. плачет, потому что нету. Et celui-là, il pleure parce qu'il n'a pas ce que celui-là en a. Господи Боже, ну если бы моя воля, я бы поменяли бы, но же не могу. Dieu Seigneur, Это же si не я Бог. c'était ma volonté, j'aurais pu changer les deux. Почему? Потому что Pourquoi? просто мы не научились Parce que nous Дорожить. n'avons pas appris и ценить то, что вот Бог нам дал. à chérifier et à valoriser ce que Dieu nous a donné. Давайте научимся этому. Apprenons cela. Аминь. Amen. Давайте научимся ценить тем, что Бог дарует тебе. Apprenons à valoriser ce que le Dieu te donne. То, что Бог тебе уже, это ты. C'est toi, c'est ce que Dieu a déjà donné. Люби себя. Tu dois t'aimer. Вот. Просто люби себя. Juste, tu dois t'aimer. Не люби других, это не ты. N'aime pas d'autres ce que tu vois, c'est pas toi. Ты это ты. Toi, tu es toi. Как брат говорит, люби других, как самого себя. То есть люби себя, потом, то есть люби себя. Comme le frère dit, tu dois aimer les autres comme toi tu aimes. D'autres mots, tu dois d'abord t'aimer. Люби себя. Tu dois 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 t'aimer. Нету ничего худшего. Il n'y a в жизни, rien, когда ты сам себя ненавидишь. il y a rien de plus Grave. grave que toi-même tu t'aimes pas. Это ужас. C'est catastrophique. Научись любить себя. Tu dois apprendre à t'aimer. Аминь. Amen. Научись любить себя. Apprends à t'aimer. Это не эгоизм. C'est pas de l'égoïsme. Это признание Бога, который тебя сотворил. C'est la reconnaissance de Dieu qui t'a créé. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Будем немножко молиться. Nous allons prier. Просто, знаешь, стань просто перед Богом. Mets-toi debout devant le Seigneur. Просто обращайся к Нему. Parle avec lui. Он знает тебя лучше, чем кто-либо. Il te connaît mieux que n'importe qui. Кто-то может на клавише просто клавиш. Ну, Вика или кто-нибудь. Вика, можешь выйти на клавиш, нужно просто на клавиш, поддержать клавиш. Такой, там у них молодежный. Просто, вот, просто перед Богом, просто молись, Господи Боже. Seulement devant Dieu, prie, Seigneur Dieu. Вот Ты мой Творец. Tu es mon Créateur. Ты меня сотворил. Tu m'as créé. Слава Богу. Gloire à Dieu. Есть руки, есть ноги, Il y a есть les mains, il y a les Господи pieds. Боже. Dieu, Я среди нас тут не вижу je ne vois personne parmi nous ситуации, которые на самом деле
Trebuie wala sibidai si bivete razni situații kada ina trebuie să kitabu ile mishat sfataki da no razni situații no ya ne viju sredina stake no pachumu takoi duh muj habitat sredinas. Vous savez, parmi nous, je ne vois pas une situation qui demande l'intervention de Dieu. Vous savez, il y a ce genre de situation. Chirurgical. Une intervention chirurgicale. Bivete să tom dieti radili stam nu ca vmiese ruki vmiese vi păneci tu este. Parfois, il arrive que les enfants sont nés les mains entre les mains les siameaux. No pajalu esta. Je vous en prie. Est Bog. Il y a Dieu. Pajalu esta можно выйти и да. Есть Бог, который любит тебя. Il y a Dieu qui t'aime. Он сотворил тебя. Il t'a créé. Он знает тебя. Il te connaît. И он не только тебя знает. Pas juste il te connaît. Он знает о тебе также. Il connaît aussi tout par rapport à toi. И тот Бог, он говорит тебе. Et ce Dieu te dit, Я возлюбил тебя. moi, je t'ai aimé en premier. Вот. Он говорит тебе, я возлюбил Il te тебя. dit que moi, je t'ai aimé en premier. Я могу тебе сказать лично, я тебя не люблю, послушай, я не Бог. Je peux te dire que moi, je t'aime pas. Écoute, moi, je suis pas Dieu. Ты можешь мне говорить, пастор, я тебя не люблю. Tu peux me dire, pasteur, je t'aime Поверьте, pas. не потому, что мне не нужно мнение людей, это важно. C'est pas parce que je n'ai Для pas меня besoin de честно, l'opinion прежде des всего, personnes. то, что C'est Бог обо important. мне думает. Mais ce qui est important pour moi, c'est ce que le Seigneur pense par Прежде rapport à всего. moi. Конечно, важно, мы живем в обществе, да, но прежде всего, что Бог обо мне думает. Et oui, bien sûr que nous vivons dans la société, il est important l'opinion des autres. Mais ce qui est plus important, qu'est-ce que Dieu pense par rapport à Потому moi? что сегодня ты мне говоришь, пастор, ты красивый, потому что у тебя хорошее настроение. Parce qu'aujourd'hui, tu peux me dire, pasteur, tu es beau. C'est parce que tu es de bonne humeur. Но завтра у тебя плохое настроение, Et demain, tu auras une mauvaise humeur. зарплату задержали. Et tu n'as pas reçu ton salaire. Да что там он вообще? Tu lui la Ужас. qui pense. Vraiment, il est laid. Господи Боже, Oh упаси Seigneur Господи. Dieu, sauve-moi. Потому что очень часто мы от своего настроения мы можем говорить какие-то вещи. Parce que souvent, nous parlons par rapport à notre humeur. Но Бог, Mais Dieu, Он не зависит от настроения. il ne dépend pas de l'humeur. Он Бог, и Он любит тебя, каков ты есть. Il est Dieu et il t'aime comme tu es. Он знает о тебе все. Il connaît tout par rapport à toi. Я хочу сказать тебе о Божьей любви. Je veux te parler de l'amour de Dieu. Ты в руках у мастера. Tu es dans les mains du Maître. Великий мастер. Le Maître, Он держит тебя. il te tient. Он любит тебя. Il t'aime. И Он говорит, послушай, не переживай. Il te dit, ne te soucie pas. Я тебя люблю. Je t'aime. Не ищи, не смотри на других. Ne regarde pas à d'autres, ne cherche pas. Я тебя люблю. Moi, je t'aime. Я тебя ценю. Moi, je te Я дорожу valorise. тобою. Je te chérifie. Я рад, что ты мой представитель. Je suis content que tu es mon représentant. Я рад, что ты мое письмо. Je suis très content que tu es ma lettre. Ты мое письмо. Tu es ma lettre. Как я радуюсь, когда люди читают тебя. Je suis très content quand les gens te lisent. Кто из вас смотрел, ну, это известный Ник. Qui d'entre vous a vu le témoignage Ник de Вучич. Nick? Le témoignage de Nick. Ник Вучич, кто-то видел? Il y a quelqu'un qui a vu ce témoignage? Бог радуется, видя, как Dieu Ник est проповедует. content quand il voit Nick en train d'apporter la parole. И Ник, он получил откровение. Et Nick a reçu la révélation. Не о том, какой он ужасный. C'est pas parce qu'il n'a pas les pieds, il n'a pas les mains. Это когда дьявол его обманывал. Le diable était en train de le Но mentir. когда он принял Божью любовь, Mais quand il a reçu l'amour de Dieu, когда он принял любовь к самому себе, et quand il a reçu l'amour pour lui-même, и когда он понял свое предназначение, свое назначение, et quand il a compris c'était quoi son appel, он стал самым счастливым человеком. il est devenu la personne la plus heureuse au monde. Нас с тобой, Toi et moi, мы еще в парламенте нигде не принимали. on ne nous a jamais reçus au Parlement. Знаете, его, Mais не то, lui- что хотят все видеть и с ним обняться. Tout То le есть, monde veut le voir, veut l'embrasser. tout le monde, все хотят его слушать. Tout le monde veut l'écouter. Потому что он понял свое место. Pourquoi? Parce qu'il a compris sa place. Он понял, как Бог его любит. Il a compris comment Dieu l'aime. Он стал принимать самого себя. Il a commencé à S'accepter lui-même. s'accepter lui-même. Но были времена. Mais il y avait un temps. Он говорил, что я хотел покончить себя самоубийством. Il y avait un temps qu'il ne voulait plus vivre. Il Он voulait даже mourir. попытался. Il a même essayé de Но se спасли suicider. его вовремя. Mais au bon moment, on l'a sauvé. Сейчас он это не говорит. Mais maintenant, il ne parle pas de ça. Сейчас он женился. Maintenant, il est marié.
Никто не мог даже дать такой даже маленький шанс, что такой человек женится. Et personne ne pouvait donner une petite chance que ce genre de personne va se marier. Прекрасные дети. Il a des enfants merveilleux. Ездит по всему миру. Il voyage à travers le monde. На его конференциях стадионы собираются. Dans ces conférences, ce sont des stades qui sont remplis. Знаете почему? Vous savez pourquoi? Он начал принимать самого себя. Il a commencé à s'accepter. Он принял любовь Божью. Il a reçu l'amour de Dieu. И он узнал свое Et предназначение. il connaît maintenant son appel. И он в этом идет. Et il marche dans cela. Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Мы благодарим Тебя. Nous te remercions. Господь, Ты сотворил каждого из нас. Seigneur, tu as créé chacun d'entre nous. Ты знаешь нас лучше, чем мы сами. Tu nous connais mieux que nous-mêmes nous nous connaissons. Мы просим Тебя, Господи Боже, Nous te demandons, Seigneur Dieu, чтобы Ты простил нас. que tu nous pardonnes. То, что очень часто Et que souvent, мы сравниваем себя с другими. nous essayons de nous comparer à d'autres. Господь сравнивает себя, но с негативной стороны, видя, как мы не такие, как те лучше нас. En se comparant, nous voyons le côté négatif, nous disons, nous ne sommes pas comme ceux-là parce qu'ils sont mieux que nous. Господи Боже, Ô Seigneur Dieu, научи нас, apprends-nous, помоги нам aide-nous принять самих себя. de s'accepter. Научи нас и помоги нам принять самих себя, как мы есть. Apprends-nous à s'accepter comme nous sommes. Научи нас искать Твою волю. Apprends-nous à rechercher ta volonté, Узнать de connaître Твою волю по отношению к нашей жизни. ta volonté par rapport à notre vie. И помоги нам потом действовать в том, что мы узнали о себе. Et par la suite, aide-nous à agir de ce que nous avons connu par rapport à ta Именно volonté. это и есть истина. Et c'est ça qui est la vérité. Когда мы знаем себя, мы знаем, для чего Бог поставил Et quand нас. nous nous connaissons et quand nous savions pourquoi Dieu nous a И créés, нету больше радости у Бога, il n'y a pas une autre joie plus. когда Бог видит, что Его дети ходят в этой истине. Et quand Dieu voit que ses enfants marchent dans cette vérité. Господи Боже, благодарим Тебя. Ô Seigneur Dieu, nous te remercions. Спасибо Тебе, Merci что рука Твоя, que ta main, она продолжает работать над нами. elle continue de travailler sur nous. Спасибо Тебе, что Ты Бог. Merci parce que tu es Dieu. Ты просто продолжаешь просто исцелять наши внутренние раны. Tu continues à guérir nos blessures intérieures. Господи, Ты просто исцеляешь, просто освобождаешь от этих неправильных представлений о самих себя. Seigneur, tu guéris et tu nous libères des mauvaises appréhensions que nous avons de nous-mêmes. Господи Боже, Ô Seigneur Dieu, спасибо Тебе. merci. Ты любишь меня. Tu m'aimes. Это самое важное. C'est ce qui est le plus important. Ибо Библия говорит, Et la Bible déclare, что так возлюбил Бог мир. Dieu a tellement aimé le monde. Господь, мир это много. Le monde, c'est beaucoup. А я скажу так. Et moi, je dirais, Так возлюбил Бог меня. Dieu m'a tellement aimé. Так возлюбил Бог меня. Dieu m'a tellement aimé. Так возлюбил Бог меня. Dieu m'a tellement aimé. Что Он послал своего Сына, Et qu'il a envoyé son Fils, Иисуса Христа, Jésus-Christ, который умер ради моего спасения. qui est mort pour mon salut, Который умер ради меня. qui est mort pour moi. Бог возлюбил меня. Dieu m'a aimé. Мы благодарим Тебя, Господи Nous te Боже. remercions, Seigneur Dieu. Спасибо за работу Духа Святого здесь. Merci pour le travail de l'Esprit Saint ici. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous te Господь. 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 remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Братья и сестры, Бог любит нас. Frères et sœurs, Dieu nous aime. Аминь. Amen. Просто прими, Бог любит тебя. Reçois, Dieu t'aime. Ты реклама Бога. Tu es la publicité de Dieu. Ты письмо Христово. Tu es la lettre de Christ. Тебя будут читать. Les gens vont te lire. Тем больше Бог открыл это письмо. Surtout que le Seigneur a ouvert cette lettre. Люди будут тебя читать. Les gens vont te lire. Хочешь, не хочешь, Que tu le veux будут ou pas, читать. les gens vont lire.
будь тем письмом, который соответствует своему назначению. Sois cette lettre qui répond à ce que tu as été appelé à faire. Амен. Amen. Амен. Amen. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.